Так, всем привет. Видеокамеру. По сути, больше заходит. Жаль, что она, по крайней мере, когда загружал, было жалко. Вдруг она сломается, упадет куда-то, его засосет, там, я не знаю. Ну, если мы смотрим это видео, значит все много. Все живы, здоровы, посуда помыта, камера целая. Видео очень тяжелое. 20 с лишним часов. Чуть процесс мышцы. Вот на этом канале